Вот лес. Снег весь поздувало, который шел 3-4 дня назад. Сейчас деревья стоят уже чистые, голые, без снега. Ну, нормально. Птички уже начинают петь. Вот. Мы сидим, ждем костерочек. Угольки, чтобы были. Чай с бутербродами сладкими. Ну, так, как обычно, все хорошо. Все кайфово, все приятно. Вот елка какая стоит, две красавицы. Здорово. Тем более солнышко светит, вообще здорово, блин. Ветерок небольшой, костерочек горит, чай пьем, балдеем. Ой, здорово.